Всем привет, друзья! Вы на канале Ангелина Балерина. Сегодня мы будем распаковывать мои подарки, которые мне давали в самолете, когда я летела в Италию, и из нее. Первое у нас будет вот Аэрофлот. Это пенал такой вот. Сейчас будем открывать, что там. Тут волшебство Магик. Это книжечка, в которой там надо вырезать, волшебство. Вот такой вот. Дальше у нас будет пазл идти. Вот. Дальше идут восковые карандаши. Вот тут на майке у лисенка написано «Российские авиалинии». Вот. Следующая идет ручка Аэрофлот. И идут вот такие вот фишки. И сам пенал, это не пенал, это как бы игровое поле. Вот. Тут правила идут, и там вот ходишь, и вот такие вот фишечки. Так, это мы ставим, приступаем к следующему. Следующая идет вот такая вот, не знаю, рюкзачок, такая. Папочка идет. В ней что это? Это картинка, что ли? Это почтовая карточка Эйнем. Вот она. Следующее. Пазл. Я не знаю, они там перемешались. Там теперь картинку не видно. Дальше. Идет вот такая тоже игра, только она теперь на картоне, а не в пенале. Вот она. И тут еще должны фишки быть. Вот они, вот, впрочем, вот эти вот фишки такие же. Фишки. Дальше идут опять же восковые мелки. Дальше идет чудеса природы книжечка. Там все написано про чудеса природы. Первая страница там вот. Так называется «Чудеса природы». Вот она. Дальше идет вот такая линеечка. Аэрофлот также написано. Ой, извиняюсь. Вот тут Аэрофлот написано. Вот она. Дальше идут вот такие вот закладочки. Сейчас я вам покажу. Вот такие вот закладочки идут. Вот они. Они для всего идут. И для тетради, и для всего. Вот они. И вот третья. Вот. Приступаем к следующему. Так как я летела и в Италию, и из Италии, мне дали две таких. Посмотрим, что тут. Думаю, что не будет отличаться. Тут новое оригами. Вот, оригами. Там можно любое животное делать. Вот, также тут написано Аэрофлот. Дальше идет у нас
пазлы. Ну, пазлы такие же, вот они. Вот. Дальше идет у нас чудеса природы также. Дальше идет вот такое поле за камнем запечатанное. Такое же. И дальше идет у нас закладки. Закладки такие же, одинаковые. Ну, получается, эти две вещи, вот эти вот одинаковые, кроме, вот, только были в одной из этих были оригами. И все. Ставь лайк и подписывайся на канал. Пока-пока!